Вітаю сердечно всіх, хто зараз з нами. Я Андрій Орленко, до вашої уваги на каналі Вінницького державного телебачення, програми «Вінниця в часі. Разом з вами, наші шановні. глядачі, Маю честь нагоду вітати сьогодні в нашій студії пана Олександра Царевського. Вітаю Доброго дня. Пан Олександр представляє сьогодні в нашій студії специфічну категорію вінничан любителів велосипедного руху. А чому специфічного? Я зараз поясню і будемо розбиратися з цим власне, продовжі програми. Отже, пане Олександр, з огляду на те, що не всі, далеко не всі вінничани є велосипедистами або ж прихильниками велосипедів. Чому така увага до, ну, власне, до цієї теми, до розвитку інфраструктури, до будівництва велодоріжок у Вінниці, ну, чи не найбільша проблема, можливо, інфраструктурна можлива після там. канализационных или паливных пытаний. Ну, потому что этой инфраструктуры как таковой не было. <coughs> Я приведу, друг... ну, начну как бы немножко с другого конца. Нидерланды, Голландия, которая является на данный момент лидером велосипедной инфраструктуры. То есть их путь развития. Сороковые годы, когда страна лежала, конец сороковых годов, когда страна лежала в руинах после Второй мировой, инфраструктура как бы разнесена, вот, и у них стал выбор. Либо развивать, как бы конкретно делать упор на американский стиль автомобиля, либо продолжать старые добрые традиции, развивать как бы параллельную велосипедную инф инф инфраструктуру. Ну, как бы немцев до сих пор в Голландии называют велосипедными ворами, И, и на матчах сборной Голландии и Германии как бы основной речок и кричалка «Верните наши велосипеды». То есть факты остаются фактами. И голландцы сделали свой выбор. Что мы имеем на выходе? Вели великолепная велоинфраструктура. В то же время э, очень удобный общественный транспорт и очень удобные, как бы, комфортные дороги для автолюбителей. Но это все идет в каких-то связках, привязках. То есть есть отдельно э, куча парковок, как бы, муниципальных, где ты на въезде в город оставляешь свой автомобиль. Есть куча прокатов, есть э, велохабы, где ты можешь оставить велосипед и сесть в электричку городскую и поехать там по своим делам, по, по работе. И вечером уже приехать, подъехать к велохабу, сесть на велосипед и проехать там... В пригород, 5 п'ять сім кілометрів. Вінниця – це только починається. Ну тут вам би заперечили люди, які, ну, скажімо так, відстоювали б інші інтереси, що в голландців багато чого і такого чого в нас немає. А, там, зокрема, і, і щодо, ну, скажімо так, вільності і обігу наркотиків, зокрема там чи... Шлюби одностаттєві. Я не про те. Я про те, що в якій мірі це, це модно, просто стало в якийсь час ну, дивитися на Європу і вбирати те, що в них їм вдалося, от в цій царині. Чи це дійсно ну, конструктив, і це допомагає в реальному житті людям? ну, передвигаться сильнее, комфортнее, комфортно, Горос... мы, мы меньше там небезопасно. В городской среде да очень сильно помогает и упрощает жизнь и как бы и ускоряет движение. То есть как бы там ни было, велосипедист в час пик двигается быстрее любого автомобиля за счет того, что он обходит пробки, если особенно если есть выделенные велодорожки. Вот и опять же момент очень спорный. Украина как бы велосипедная страна по своей сути. Ну, старая добрая шутка, что какую страну могли назвать честь велосипеда, то есть как бы мы ее опускаем. Из банальных примеров Ямбальский район, село Киснице. Был, по-моему, недавно репортаж, то ли ваш канал делал, то ли пятый канал делал, я уже просто не помню, как бы особо за телевизионными новостями не слежу. Вот. Ее называют велосипедной столицей как бы, Винищины. То есть количество велосипедов просто зашкаливает. И велоинфраструктура, соответственно, как бы делается на коленке, делают люди сами для себя. То есть сделали какую-то велопарковочку, сварили из уголка, поставили возле магазина. Сделали какую-то велопарковку возле школы. То есть всего большое раскинуто. Ну, вот основное средство передвижения, ну, как бы, велосипед. Скажем так, и иншу в не Вот. Э -э такое же, в принципе, можно наблюдать по районным центрам. То есть, если в районный центр выезжаешь, ну, как бы, на чем там, или все, на чем бабушки, дедушки в основном передвигаются. Молодежь. То есть либо это старая добрая Украина, либо как бы то, что модная тенденция пошла сейчас в горный велосипед. То есть шоссе не увидишь, карбоновый велосипед не увидишь, но тем не менее велосипед присутствует. То есть это как бы и перевести свою пятую точку, и как бы перевести какой-то груз. То есть украинская направленность, она вот идет, чтобы и самому поехать дешево и сердито, и вот что-то так вот глобально перевести. Mm -hmm. можно было. Ну тут я згоден абсолютно з вами в цьому сенсі, але виникає питання про те, що по-перше, а в Європах якось так традиційно склалося, що в них ну, значно м'якший клімат, тобто сезон руху велосипедами значно довший. Це по-перше. По друге, в нас навіть у сезон чомусь після дощу. Ну, вже не кажучи про сніг і про інше, а не тільки велосипедисти, але й просто люди, які пересуваються будь-яким транспортом, виглядають не дуже таким нарядними, охайними. То есть в том смысле, что деловые люди, как там в рекламах европейских, там премьер-министр Англии сел на там мэр Лондона и доехал куда ему треба и пошел на встречу с королевой или с кем то Один ще... маленький момент. В рекламе просто опускается момент той же самой инфраструктуры, то есть э, что есть как бы вот, те же самые велохабы, то есть там есть душевая, есть возможность переодеться, есть э, возможности ставить камеры хранения, ставить свои велосипеды, ну, как бы вещи, в которых ты приехал, велосипедную экипировку. Это не проблема. То есть город Герой Киев уже, по-моему, и Львов, по-моему, уже пятый или шестой год проводят конкурс лучший велоработодатель года. То есть оценивается уровень инфраструктуры, как бы то, что предоставляется на конкретных предприятиях. То есть что парковка, желательно крытая парковка, Место для мойки велосипеда, наличие душевой кабины, наличие как бы камер хранения для вещей. Затратный механизм как такого небольшой, то есть это все больше добрая воля как бы самого работодателя. У нас как бы начинается с этим, ну, из последних примеров терминал ребята захотели сделать велопарковку, ну, одна из компьютерных фирм захотела сделать велопарковку крытую, то есть сначала они поставили оградку, ну, оградили. Сделали место для парковки велосипедов, вот, захотели поставить крышу, а это уже малая архитектурная форма. Mm -hmm. То есть ну, будьте и те добры. Стандарты взяли-то державные, да? Вот. То есть не решен. То есть мы подходим к тому, что не решена э, основная корневая проблема. То есть нету стандарта. То есть, велосипед он просто не вписан. Есть автомобили, да, есть пешеходы. Есть даже гужевой транспорт. Там какие-то стандарты, нормы прописаны. Под велосипед это все либо идет э, мелким. Мелкими буквами, и где-то на коленке написано, либо э, очень мало этому уделяется, оно не разъяснено законодателю. То есть те же самые государственные строительные нормы ДБН они пересматривались ну, очень давно. Как бы время идет вперед, появляются какие-то новые технологии, появляются какие-то новые требования, но оно вот висит на месте. Чему для Винности так актуально это питание стало, что в то у нас. Ну... Вважають, можливо, я правда, мене. Вважають це питання ну, проривним, збудували там, кілька сот метрів, можливо, цих доріжок на вишенці, там, можливо, десь ще. А Вишнка те, що трогало. було до того, взагалі-то важко було назвати доріжками велосипедними, це радше так було. Это були вілополоси. Тобто, якби... То есть, это город, который первый начал разрабатывать концепцию развития велосипедной инфраструктуры. То есть, были приглашены голландские специалисты, которые провели мониторинг той инфраструктуры, которая есть. То есть, попытались втиснуть в то, что есть, элементы вот, именно велосипедной тематики. То, что касается велодорожки, велополосы и так далее. И это в наших стратегии развития Винницы-2028. Да, да. да, оно забито уже в стратегии 2020 и как бы... Э, те же самые э, вещи касательно тех же самых трамваев, э, то, что они достались Виннице именно, а не Львову. Это как бы во многом благодаря тому, что вот есть вот эта вот программа, есть эта стратегия развития. То, что как бы не находится финансирование вовремя, это уже как бы оставляем. То есть в стране не самые лучшие времена, как бы, и есть хорошее такое украинское выражение «цены на часе». Угу. Но по мере силы возможности, как бы, надо отдать должное нашим Государственным мужам это делается, как бы это развивается. То есть конкретный прорыв в этом году, это то, что сделана отдельная велодорожка на Юности. Вот, и сейчас достраивается отдельная велодорожка на пирогово То есть там как бы, есть вопросы по самому оформлению как бы, от велообщественности, велообщественности. То есть и за градусы поворота, что можно было как бы, не так резко делать. И за отбойники, когда дорожка проходит возле стоянки. И по Пирогово, как бы, то, что там тоже резкие съезды, спуски. Но э, когда, э, скажем так, принималась эта велоконцепция, когда они проектировались, эти велодорожки, э, сам город был очень другим. То есть банальный пример, возле Достора не было каменного забора, который как бы забрал кусок места, который, ну, с одной стороны, он выполняет свою функцию. Он э, отделяет Это стоянку. Меня, да. Да. Отделяет стоянку, но город разрешил построить. То есть документально все согласовано. Но просто вот забыли, что здесь должна идти велодорожка, там где-то как-то в проекте. А может, и вообще бы не построили. То есть, ну, мнение чиновника. То это исключительно от доброй воли керевника, зависит сегодня, тут то, каких-то стандартов, которые обязывали бы делать вот, о -о робити, вот саме так, и с э, велодорожками, наразі не существует? Ну, есть стандарты, которые в ДБН не прописаны, то есть по ширине велодорожек, по ширине, по а толщине. А сама наявность их? Ну, в принципе, да, походу, да. То есть это э, конкретно от э, местного руководства, руководственного места. Угу. то есть захотели, будут и захотел не будут? Да, захотели будут, захотели не будут. Ну вот и поэтому как бы в этом году на байк-кемпе, это ежегодный слет, как бы велоктивистов, э, была принята так называемая веодекларация. Mm -hmm. То есть пять простых пунктов это касательно развития веоинфраструктуры. То есть 5% из бюджета, который выделяется на дороги, не из всего бюджета, конкретно на дороги общей, на тротуар, на все остальное. То есть просто 5% на развитие веоинфраструктуры. Это раз, второе, программа развития веоинфраструктуры глобальная должен, должна приняться городом. Третий пункт – это э, введение должности сайфлинг-офицер, э, ну, человека, который будет отвечать э, за развитие велоинфраструктуры, контролировать его. И эта кандидатура должна была быть согласована с его общественниками. Э, четвертый пункт э, – обустройство велопарковок э, возле социально значимых объектов, то есть пенсионный фонд, э, мэрия, э, больницы, школы вот. – Зрозуміло. Как Як общение спілкування активістів, вашої особи, ваших колег з владою міською? Як ви шукаєте спільних рішень на Ну, дело в том, что винется, если мне не изменяет память с 2000. 10 или 2011 года есть должность в транспортном отделе, есть человек, который отвечает за развитие велосипедной инфраструктуры. При коммуникатор, да? Да. Есть, его зовут Олег Крупский. Он отвечает, он подписывает, согласует эти все проекты, он их протаскивает, он как бы расставляет приоритеты. Не всегда, правда, корректно. Но я, с другой стороны, его понимаю. То есть, он просто, мы как велосипедисты, мы видим проблему с одной стороны. Ну, вот. это главное. Да, сотрудничество есть довольно-таки продуктивное. А то есть, бы э, э, во всяком случае, соглас, ну, те, то же самое строительство велодорожек и поддержка велосипедных мероприятий, которые проводятся в Виннице со стороны городской власти, она присутствует. А сбоку боку ДАИ, как вот, тут же? Да, не совсем поняла, велосипедисты это кто-то, с одной боку еще не кони, але уже и не люди. Нет, почему же, в правилах друж... дружного движения как бы четко прописано. Там, так прописано, оказалось... но життя Вот, то есть некоторые моменты в правилах довольно таки спорные, особенно касательно движения колоннами, группами велосипедистов и переезда пешеходных переходов. Вот. ну, надеемся, что в, на следующих этапах правила дорожного движения это будет меняться. А, ну, вот, а касательно конфликтов в, в чем да, бывают? Конфликтов как таковых, ну, как бы касательно массовых мероприятий, ГАИ нас всегда сопровождают. Ну, вот, еще день Житья Ну, конфликтов в особых с гаишниками как бы, нету. То есть, когда э, происходит какое-то ДТП с участием велосипедистов. Ну, на ну, да. Здесь опять же, в основном это темное время суток, львиная доля, в основном это человек ехал без катафотов, без какого-то либо света, без э, светоотражающих элементов на одежде. То есть плавно подходим к тому, что как бы кто молодец, тот человек, который ехал. Это касательно ДТП, тех ДТП, которые как бы. Э, происходит там, ну, в светлое время суток какие-то конфликтные ситуации ну оно как бы решается корректно и претензии особо предъявить не к чему то есть на моей памяти за последних три года ну, особых скандальных ситуаций не было ну разве что сейчас как бы в процессе ну, подвешененный воздух есть ситуация это ДТП на Соборной, когда возле церкви батюшка сбил велосипедиста. Но там как бы я еще не в курсе, как бы не видел протоколов. Велосипедист как бы в больнице, батюшка там один раз появился, но я еще mm -hmm. не готов ответить, насколько там как бы это конфликтно, не конфликтно, как оно разрешилось. А вот есть какие-то такие, ну, написаны правила спільноти велосипедной, что до поддержки одного одного, ну, какие-то хартии, какая-то существует. это и как сталося, так и сталося. Ну как бы, есть элементарное, когда едешь, видишь, что человек на обочине что-то там с велосипедом делает, всегда остановишься и всегда спросишь. То есть я уже, меня лично это радует, когда вот, например, вот ситуация сегодня ехал на, сюда на, на запись на эфир, вот, пробилось колесо, остановилось три человека. <связывая> То есть, за, запропонували. Да, предложили допомогу, второй просто банально визвав таксі і что що якщо ти спішиш, давай от, вперед. <говорить> <говорить> ну, взагалі, це приємно чути. А от, до речі, конфлікти з пішоходами, власне, от, якщо. онуже виды бывают, я сам ну, был в свидком торговщек, а, хлопти гонял и на великах и конфликты и, и, с пешеходами конфликты с пешеходами это в основном идет как бы опять же лично мое мнение процентов 40 случаев виноваты сами велосипедисты, то есть ситуация тротуар есть велополоса то есть это как бы получается дорога совместного пользования, то есть пешеходов и велосипедистов. Логика велосипедиста. То есть у меня вот есть вот моя вот велополоса, и сюда никто не обязан наступать. Mm -hmm. То есть никто вот никак, ни под каким соусом. То есть если идти типа, по этой логике, то когда ты едешь велосипедист, товарищ велосипедист, едешь по дороге, то тебя как бы машина тоже не обязана замечать, потому что это дорога, ты здесь как бы твой номер 16. То есть, переходится, к чему я веду, переходится какая-то вот эта тонкая грань мирного сосуществования, взаимного уважения друг к другу. То есть, есть, да, как бы, вот, велополоса, да, но она же не выделенная велодорожка, это не полностью ваша территория. Учитесь, ребята, как-то мирно сосуществовать. Это загальное выхование уже. Вы вот, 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 к чему плавно подводилось. А вот с точки зрения, я -то как активные, так и пассивные, я просто на ваших ресурсах Подивився дискусію щодо шоломів. Это, да, это тема. Чи треба, чи не треба. Ну, це взагалі це так верхівка, да? і в буквальному, і в фактичному сенсі верхівка проблеми. Ви згадали вже і про катафоти, ви згадали про справність власне машини Гальма і таке інше. І взагалі стан велосипедиста, адже ніхто не перевіряє його на адекватність. Ну, по-перше. Наскільки він вправний, і його досвід дозволяє йому їздити по шляхах по дорозі. З одного боку, з іншого боку, невідомо, що ми там, наскільки він добре себе почуває і адекватно ставиться до світу. Мається на увазі, що може щось таке вживав, що йому світ видається іншим. От в цьому сенсі, я так розумію, що в якихось контролюючих, окрім власне, велосипедних внутрішніх органів не існує. Пока нет, но как бы то, что готовится изменения, в правила дорожного движения э, на ресурсе Велокейвчера вчера, выплыло, как бы ну, я еще не мониторил, не смотрел как бы законопроекта, который поданы в Верховный Совет. Э, изменения касательно, во-первых, то есть обязательно езда в шлеме на магистралях, то есть на в городе, mm -hmm. как бы на, там по велодорожкам можно без шлема. Магистрали. То есть если там два ряда или больше, то есть само понятие, само понятие магистраль там, в, в правилах дорожного движения тоже прописано. То есть обязательно в шлеме. Без шлема как бы карается штрафами и так далее и тому подобное. Обязательное наличие документов, которые удостоверяют личность, если ты едешь на велосипеде. Одно из обязательных требований. Запрещено запрещение разговоров по, по мобильному телефону на ходу. Вот. И там еще, по-моему, 4 или 5 пунктов. Mm -hmm. То есть как бы, велосипедистов плавно, плавно приравнивают э, к автомобилистам, то есть ну, вводят их в полноценную участие. А то, то разве чего патрульные полицейские уже mm -hmm. поставили? Да, да, да. То есть это уже как бы идет в, с, с заточки под полицию. А я караты буду тебя маза а забратый не мочу. Админ протокол, штраф. Никто же не отменял. Ну, це така... Тем паче єдине. Певний миф, як, як, як з с пешеходами, да? Mm. Ну, міф, не міф. Ви ну, начну... вы багато знали таких? Uh -huh. випадків? На моїй пам'яті два випадки були, коли составлялись садмин протоколы. Mm. Ну, в основному це касалось їзди в неадекватному стані. Коли чоловік конкретно їхав под шафе. Mm. Ну да, ну, це загрозу. До речі, а хто зупиняв його? Працівники ДАІ? Нет, патрульно-постовая служба. Это была лесопарковая зона. Uh -huh. Второй случай это город Герой Литен, когда человек ну, полностью неадекватно, он просто уснул вот и слегка упал. Uh -huh. вот, его подняли, оттащили в сторону, вот, вызвали скорую помощь, освидетельствовали и, естественно, был составлен админ протокол. Uh -huh. А взгляд, вот тут э, разгадала про контакты. Yes. Да, да вы, на, на секундочку. Одна еще маленькая ремарка. То есть э, большинство стран этот путь уже прошли. То есть мы просто в начале этого пути. Uh -huh. То есть та, та, те же самые штаты. У них во многих штатах э, езда без шлема запрещена вообще. Та же самая Польша, 4 года назад все польские средства массовой информации били в набат, потому что тюрьмы были забиты людьми, которые получили срок административный, там 15 суток, все такое, за езду в нетрезвом виде. То есть тюрьмы были переполнены. Государство не могло справиться с таким потоком нарушений. Насколько я помню, там ситуация разрешилась тем, что как бы подняли, просто слегка подняли дозу по промилле. То есть человек, если раньше мог условно говоря выпить одну кружку пива, то теперь он мог выпить там две или три кружки пива себе позволить и сесть после этого за руль велосипеда. Но не более того. Но проблема как бы была и ну, она решалась. То есть это проходили все. Ну, Украине тоже, я так думаю, придется это как-то проходить и как-то с этим научиться жить. Ну, тут іншого выхода немає у нас. А проблема с крадіжками великих, она такая така же актуальна, как там была років 10 тому, назад, или что-то изменилось совсем? В разы, в разы актуальні, учитывая падение общего благосостояния населения, скажем так, mm -hmm. вот, воровать начали все. То есть э, вплоть до того, что в, в, конкретно по сути дорогие велосипеды, то есть велосипед, он условно говоря, как машина. Есть Таврия, которая стоит там, условно говоря тысячу долларов, есть Бентли, которая стоит. Э, ну, вот. Дорогие велосипеды конкретно, вот их, за ними следят, их выдергивают, переправляют в другие страны как бы, или отправляют на барахол, то есть в компоненты. Но то, что касается Винницы, это в основном как бы, наркоманы, либо люди там, без определенного места жительства, которым вот, надо... Милиция шукает, или не? Адже, и дійсно, це ж, и, ну, там, пару лет тому ну, можно было не тоже так серьезно дивиться, а сегодня действительно там и 20, и 30 тысяч рублей. Милиция, может, майко, милиция ищет, есть, как бы, ну, то, что я прочувствовал на себе, как бы, велосипед, ну, меня лично украли, по моей вине, потому что велосипед был не пристегнут, на секундочку заскочил в аптеку. Велосипед не нашли, нашли обвес, то есть, как бы, ну, и сумка, которая была на велосипеде, сам велосипед теоретически я знаю, где находится, так как у меня есть номер, серийный номер рамы и есть заявление на руках в милицию, номер криминального проваджения, то надеюсь, что все-таки так или иначе он ко мне вернется. У нас остается буквально на несколько секунд. Я бы хотел, чтобы вы сформулировали, у нас есть шанс стать велосипедной столицей, ну, если не света, то Украины, принаймні, а в ближайший час. Ну, по моему убеждению, Винница по развитию велосипедной инфраструктуры на данный момент, можно спокойно говорить, что она занимает первое место. Винница, в отличие от Львова, от Киева, она не пиарится. Тихонько делается. Uh -huh. Один из показателей этого, то, что как бы байк-конференция, то есть ежегодно проводимая Винница, подавала уже 4-5 раз заявку. То есть приезжали там представители, организаторы, смотрели на, на инфраструктуру и как бы тихонечко уезжали. Потому что то, под что они там пишут грантовые программы, в Виннесе почему-то делается как бы, за бюджетные деньги. Да, не всегда корректно, да, не всегда правильно, да, с ошибками, но как это позволяет наше законодательство. Uh -huh. То есть не все зависит от власти на местах, очень многое зависит от как бы, воли Верховного совета, там Министерства uh -huh. ну, строительства, то есть кто там отвечает за ДБН и все остальное. Без этого как бы загнаны в жесткие рамки. Ну, Якими-то путями компромісу, як то воно все рішається. Ну так, да, хто хоче, то знаходиться. Дорогу, сілі ти душі, то по-другому не скажеш. Дякую. Я, дякую, що прийшли, знайшли змогу. Сподіваюсь, це тільки початок великої розмови на велосипедну тему у Вінниці. І сподіваюся, що дійсно в світле майбутнє не за горами. Олександр Царевський, активіст волоруху у Вінниці, був програм Віниця в часі. Хай вам щастить. На все добре.